Здравствуйте, дорогие друзья, уважаемые коллеги, мастера ногтевого сервиса. Меня зовут Екатерина Адамова, я являюсь технологом-преподавателем компании «Формула Профи», город Москва. И сегодня я хочу представить вам новинку, мой авторский курс, который был создан исключительно для вас, милые и прекрасные дамы, наши русские красавицы, наши мастера ногтевого сервиса. Мой курс для тех, кто неравнодушен к дизайну ногтей, для тех, кто готов всегда удивлять своих клиентов чем-то новым и эксклюзивным. И назвала я его «Золотное шитье на ногтях». Кто-то из вас уже может спросить, почему именно золотное и что это означает. С древних времен мастера украшали одежду и предметы быта вышивкой, росписью, резьбой, инкрустацией. Они вкладывали в свое творчество чувства, талант, даря людям радость. Искусство вышивки является одним из древнейших видов художественного творчества. Золотом и серебром вышивали на Руси с незапамятных времен. Первые дошедшие до нас упоминания о золотошвейном промысле в городе Торжке, ныне это Тверская область, датируются X веком. Золотное шитье и сегодня является ярким и самобытным искусством. Это довольно сложный вид вышивки, и им владела далеко не каждая рукодельница. Оно передавалось от матери к дочери, из поколения в поколение. Уже в XVII веке золотным шитьем богато украшались головные уборы, сарафаны, кошельки, пояса, сумки, рукавички, платки и многое-многое другое. Торжокская вышивка высоко ценилась среди русской знати. Среди множества работ торжокских мастериц можно особенно отметить золотую вышивку на парадном платье для коронации Екатерины II. Это было единственное платье, которое настолько понравилось Екатерине, что она надела его дважды. Никакое другое платье дважды Екатериной не надевалось. Лучшие золотошвеи регулярно приглашались царским двором для исполнения эксклюзивных заказов, вышивания гербов, императорских мундиров и многого-многого другого. Но это история. Однако и в наши дни мы можем наблюдать самый разнообразный ассортимент современных золотошвейных изделий. Это и уникальные панно, и декоративные наволочки, например, для диванных подушек, и платки, и сумки, и косметички, и очешники. Вот, например, у меня есть вот такая косметичка, я очень-очень ее люблю, она выполнена торжокскими золотошвеями в стиле золотного шитья. И, конечно же, ювелирные украшения. Меня лично настолько вдохновило это искусство, что я попробовала адаптировать настоящие исторические схемы золотного шитья, чтобы мы могли это использовать в дизайне на ногтях. Помогли мне в выполнении моей задумки, конечно же, высочайшего качества гель-краски, цветные гели и другие материалы от компании «Формула Профи». Курс рассчитан на один рабочий день, и все мастера, прошедшие курс «Золотное шитье на ногтях» в любом городе России, а возможно и за его пределами, получат на руки адаптированные схемы, благодаря которым и будет составляться дизайн, и вы будете изучать новый способ украшения ногтей ваших клиенток. Подход к каждому мастеру будет индивидуальный, в зависимости от имеющихся навыков художественной росписи лично у вас. Мы будем рисовать дизайн по схемам, начиная от самой простой до самой сложной. Мастер любого уровня по окончании курса будет иметь на руках собственные мини-портфолио, сделанные вашими собственными руками, который будет состоять из композиций дизайнов на типсах. Также во время курса мы с вами уделим особое внимание композиционному расположению дизайна. То есть мы с вами подтянем еще и композицию, потому что дизайн должен быть выполнен правильно. Он должен правильно располагаться. Он должен быть законченным, но при этом он не должен быть перегруженным. Кроме всего того, что я уже сказала, в программу курса входит изготовление перстня, естественно, в стиле золотного шитья.
Подобное умение поднимет вас в глазах ваших клиентов как профессионала и, конечно же, послужит достижению вами новых творческих высот. После курса вы сможете самостоятельно изготовить не только перстень, но и брошь, кулон, серьги. И, конечно же, радует то, что делать вы это будете из материалов, которые всегда у вас под рукой. Конечно же, я имею в виду гели для наращивания ногтей или акрилы. В дизайне, кроме имитации золотых и серебряных нитей, мы с вами активно будем использовать стразы Сваровски, например, потому что издревле золотная вышивка украшалась бисером, жемчугом, драгоценными и полудрагоценными камнями. Мы с вами тоже все это будем использовать в работе. Уверена, что все знания и навыки, которые вы получите во время курса «Золотное шитье на ногтях», в дальнейшем будут активно вами использоваться для создания других дизайнов, не обязательно в стиле «Золотное шитье». Ваши любимые клиенты получат дополнительную услугу. Вы выполните им дизайн ногтей с дальнейшим предложением использовать элементы этого дизайна, тот орнамент, который вы уже воплотили на ногтях своему клиента, в ювелирных украшениях. Вы можете предложить такое украшение клиенту как для торжественного случая, так и для повседневной носки. Ведь оно только подчеркнет индивидуальность вашей замечательной модели. Для вас это будет прекрасная возможность дополнительного заработка. Все дизайны, созданные с помощью этого курса, будут притягивать к себе особой выразительностью, блеском и сиянием. Знаете, как будто бы солнечный лучик, когда он падает на начищенное золото или на какой-то драгоценный камень, от него появляются отблески. И вот мы не можем с вами оторвать глаз от этого сияния, мы просто заворожены. Вот такой же эффект будет от этого дизайна. Если вас заинтересовал мой курс и вы хотите пройти обучение сами или обучить своих мастеров, обращайтесь в учебный центр «Формула Профи» по телефону, который вы видите на экране. Добро пожаловать на курс «Золотное шитье на ногтях». Добро пожаловать в волшебный мир компании «Формула Профи».